День міста для Одеси завжди особливе свято. Традиційно його відзначають 2 вересня, але дедалі частіше линають дискусії, наскільки ця дата історична, точна і чи не варто перенести святкування на інший день. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, і Ви дивитесь проєкт Новини Лайф. Сьогодні ми розберемось, чому Одеса святкує 2 вересня, наскільки ця дата відповідає реальності, і скільки ж Одесі насправді років. Про це ми поговоримо з істориком Ігорем Мозговим. Дата, ну, скажем так, основания города нашего, она очень такая дискус... дискуссионная, уже много лет она существует. Но так как у нас официальная дата до сих пор и в Уставе, и вообще в головах наших людей, в принципе всех, то будем отмечать именно то, что у нас есть. 2 сентября это официально, это день основания, а что на самом деле происходило? Дата введена в оборот вообще уже спустя 30 лет после основания Одессы, был такой историк, Геродотного российского края Аполлон Скальковский, который решил при Воронцове губернаторе Одессе, вообще губернатор Воронцов, когда приехал в Одессу, он решил навести здесь какой-то порядок, потому что первых 30 лет здесь вообще ничего не происходило. Тот же Приморский бульвар, который мы сейчас с вами находимся, он был заложен именно Воронцовым. И не только в архитектуре, но решил и в документах навести какой-то порядок. Поэтому было надо решить какую-то дату основания Одессы, потому что первых 30 лет вообще никого не волновало на самом деле, когда Одесса была основана и основывалась ли она вообще, или завоевывалась. Поэтому было решено какую-то дату вывести. Скольковский ничего лучше не придумал, как привести 2 сентября, а якобы документ, который фигурирует у Девалана о том, что он получает деньги на постройке порта. Так как мы знаем знаменитый рескрипт, у нас нет указа про основание Одессы, у нас есть рескрипт о том, что мы начинаем в городе Хаджибей, уже российском городе Хаджибей, строить порт. Соответственно, это был один из документов, то, что вот непосредственно получены деньги на подстройку очередного мола, скажем так. Поэтому отсюда идется. Ну, как бы так случайным образом оно совпало с датой коронации Николая I. То есть это понятно, что было и Если бы, скажем так, Скальковский жил, допустим, в допустим, советский период это могло быть 1 ноября. Если бы в наше время, то какая-то дата другая была. То есть она была совершенно притянутая, но так как мы уже эту дату приняли, скажем так, то мы ее и празднуем. Но нужно сказать, что это, в принципе, не новая практика, это мировая практика, когда дата какая-то берется, даже бездоказательно, и потом она становится уже такая народная. И народу, в принципе, и населению уже безразлично. Есть какие-то научные базы, нету научной базы. Вот так они хотят праздновать. Та же история основания Древнего Рима, она была просто тоже определенная дата названа и вот до сих пор они считают точно так же вот что вот с этого числа мы и празднуем поэтому в принципе ничего удивительного ничего критичного в этом нету как бы народу нравится так оно и происходит ну для начала давайте скажем что было 19 мая для того чтобы понять о чем еще идет дискуссия это как я уже сказал уже еще начиная с 94 -го года уже так ну, начало было заложено а потом это дальше развивалось особенно после майдана ну и соответственно с начала войны и особенно больше еще после полномасштабного вмешательство, то дата идет разделение, скажем так, историков, археологов, общественности на историю о том, что здесь якобы 200 плюс или 600 плюс. Вот отсюда вот это и 16 мая всплывает, якобы именно в мае на зеленые святки по литовским князям Витов там были отправлены корабли в Константинополь. Так как расшифровали, что это происходило в мае, точнее, это не происходило, а далее получили добро на этот весь процесс, соответственно, эта дата, 1415 год вообще, упоминается в польской, как я уже сказал, у Яна Длуглаша в польской истории, поэтому эта дата была вот именно педалирована, особенно она педалировалась в 2015 году, когда было 600 лет. Сейчас это тоже, дата, эта проблема не решена, как бы, и до сих пор она, как бы, периодически всплывает в научных кругах, в общественных кругах, так, скажем так, просто среди населения, бывает, это преподносится. Но нужно, давайте немножко расшифруем, что на самом деле происходило и что вообще есть, как бы. Как я уже сказал, что вообще Одесса появляется, на самом деле, даже не в 1994 году, такое название-то помним, как Одесса, а в январе 1995 Первых полгода Россия не сильно там парилась по этому поводу. И она оставила название именно турецкого Хаджибей, которое она получила еще в 1989 году, когда войска Дерибаса вместе с украинскими казаками захватывали эту территорию. Соответственно, они захватили крепость турецкую Хаджибей. До этого э, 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 турки, соответственно, захватили уже, скажем так, руины, или построили эту крепость на руинах литовской крепости Катюбеев которая была 1415 год. Соответственно, очень сильно прослеживается название. А для хронологии любого топонима, города или поселка очень важно какие-то критерии должны быть. В нашем случае это может быть или название, которое не, ну, не менялось, допустим, или какие-то археологические находки, которые подтверждают, что здесь была жизнь. И не просто жизнь, а именно городская жизнь. Потому что если это аграрная, допустим, то это может быть село, но это не может быть городом. Бывают такие случаи, мы знаем, когда село становится городом. Но это нужно понять с какого-то периода. Вот это все дают археологические находки. Почему он ну, говорю, что нужно копать? Соответственно, все бы хорошо. И название очень хорошо прослеживается. Катюбеев, потом Гаджибей, Хаджибей и потом российский Хаджибей. Вроде все хорошо. Но есть одно новое в этом всем, что между турецким Хаджибеем и литовским Катюбеем очень большое пролет по пустоте здесь. Около 300 лет здесь никого не было. Здесь было просто развалины крепости. Соответственно, здесь никто не жил, здесь бегали казаки. И, в принципе, никакая жизнь такая, скажем так, отседлая здесь не велась. И вот здесь вот самое слабое звено в этой всей истории о том, что нет археологических находок и нет научной базы, которые подтверждают, почему и мы ищем сейчас их, что здесь была жизнь не пресекалась. Вот это очень... Поэтому, соответственно, сейчас вести дату от 415 года 19 мая не совсем корректно, потому что у нас нет научной базы о том, что здесь не пресекалась именно жизнь на этой территории, хотя были какие-то люди здесь жили. Археологические раскопки по поводу поиска крепости Хаджиби ведутся еще с 1996 года. Первые раскопки были еще возле Воронцовского дворца, еще покойным профессором Добролюбским, который искал это. Единственное, чем все это закончилось, вот мы видим за спиной у нас купол. Это греческие раскопки, которые нашли греческие поселения. Это греческая колония... Гаванистрян. Их было всего 12. Вот на нашей территория, а именно на Приморском бульваре, здесь происходило вот это поселение. Потом они продолжились еще в 2020 году, и вот опять недавно, вот только закончился опять очередной этап по поводу раскопок. Эти раскопки дали, опять же, какие-то находки, якобы, что это была какая-то военный бастион, именно крепость Хаджибей. Но опять же, нужно понимать, что никто никогда, ни в советское время, ни в царское время, ни в историографии, ни в научных следах никто не отрицал, что здесь была крепость какая-то, да. И мы ее сейчас, это не, это параллельные, скажем так, вещи, которые происходят. Основание Одессы и крепость Хаджибей, это не связано. То есть копать ее нужно, это правильно. И чтобы понять, где она находилась, да, она где-то находилась в районе Приморского бульвара. Сначала думали, что где-то ближе к Францовскому, потом ближе к Думе. Сейчас где-то э, решили, что она где-то отцентрована ближе к Дюку скажем так, оно проявляет свет только на, местонахождения местонахождение самой крепости пока что. Но в плане родословной и происхождения, и удревления, как мы сейчас, к чему мы все это ведем, оно не ведет, потому что это немножко разные вещи. Это три разных города на одной территории. То есть Катюби, Хаджибей и Одесса, это были на одной территории, как бы, и мы в данном случае ищем крепость Хаджибей ее нужно искать для того, чтобы понять, какая здесь была жизнь аграрная или ремесленная, это очень важно, сколько здесь было на самом деле населения, можем говорить о масштабах этого населения, ну и самое главное, преемственность с литовским, как бы, в данном случае пока так. Опять же, нужно дать должное, что попытку здесь построить то, что мы сейчас видим, ну или приближенное, скажем так, делались еще и, и до Екатерины II. Сначала в Великом княжестве Литовском была попытка, вложить сюда деньги и построить более-менее похоже что-то на, ну, на поселок городского типа ну понятия тех времен да это не получится это очень затратная на самом деле процедура потому что мы понимаем что здесь нету ни леса ни воды мы ощущаем это и сейчас когда у нас какие-то проблемы да с прилетами то у нас сразу воды нету а это было тем более и в тот период это было очень критично на самом деле это не зашло точно была вторая попытка была уже у турков где-то середина ну, скажем так, 17-18 век тоже здесь построить что-то более крупное, чем просто крепость. Это тоже не зашло, потому что это очень бюджетно. Но чтобы нужно понимать, что отсюда лес возили еще с Галичины, 800 километров. То есть, насколько это все дорого понимать. И уже только при Екатерине нужно дать должно было решено о том, что мы здесь строим вот на руинах крепости турецкой русской хаджибей, строим порт и в том числе уже и все, что прилагается к этому порту, потому что порт уже кому-то обслуживать. Поэтому весь рассвет архитектуры и вот эта шахматная разбивка города, которую мы знаем, это шахматная разбивка Девалана, по которой мы сейчас с вами ходим, любим, ценим город, который мы знаем. И, и опять же, я думаю, чтобы сильно бы удивились жители Хаджибея, если бы они их назвали бы одесситами, потому что они себя такими не считали. И точно так же одесситы, которые уже были, скажем так, начало 18 века, особенно при Порто-Франко, вот этот расцвет, да, вот при Дюке, при Ланжероне, особенно это было они бы тоже удивились, если бы их называли хаджибейцами, скажем так. Они это все равно не, не, воспринимали, потому что это было разное. Действительно, они так себя не видели. Если мы машину времени э, создадим и вернемся где-то, допустим, тоже 1415 год, они бы тоже, наверное, очень бы сделали большие глаза, если бы мы сказали, что вы одесситы, скажем так. Они считали себе, допустим, там, ну Катюбеем, как бы, ну, в данном случае, по-моему, хаджибеем, но ни в коем случае не Одесса, потому что Одесса появляется в названии ну, гораздо больше. Смотрите, все, что бы мы ни делали, бы археологи не копали, это все равно, вот то, что вы сейчас задали вопрос, это больше культурологически, это на, на плоскости культуры стоит вопрос. Как бы мы ни хотели, что бы мы ни находили, противовес или еще что-то, население как хочет называть свой город, так он и будет называть. Ну, пример, допустим, вот Белгородний строк сейчас, да, многие его называют до сих пор Акерманом. Вот так они хотят, они считают себя древними тирацами. И, и все равно, что он называется по-советски белгород но они считают себя тирацами. Очень много случаев, когда переименовались города, да, и, в принципе, это принималось даже, ну, в принципе, неплохо. Даже если брать по Украине, самые такие последние, это, мы знаем, Крапивницкий, к примеру, да, или тот, тот же Днепр. Ну, самый знаковый период, пример переименования города, который, скажем так, ну, масштабно, да, это не Украина, допустим, тот же Ленинград, возьмите, он 70 лет был Ленинградом, его переименовали и местные его как-то приняли, хотя город уже имел свой какой-то бэкграунд, да, скажем так. Чтобы мы перешли и стали себя воспринимать как-то по-другому, а даже, может быть, опять же, если мы хотим удревниться, то, соответственно, нам надо и к названию как-то меняться, да, к этому, но мы же понимаем, что сейчас это... Ну, ну, в лучшем случае вызовет удивление, мягко говоря. Это должно произойти смена какое-то поколения людей, поколения общественности, мнения. Это должно происходить годы, чтобы люди посчитали, что они хотят себя считать там или одесситами и привязываются к Екатерине, или э, быть, допустим, там, хаджибеем себя именовать. Я не удивлюсь, что спустя какие-то, может, 50-100 лет Одессу, может, и переименуют, и это произойдет в мягком формате, потому что поменяется поколение, которое не воспринимает Одессу. Потому что, скажем, мы не хотим имперский нарратив, мы уже созрели к тому, чтобы называться, допустим, тем же хаджибеем или качубеем. Я не знаю, как это будет. Но это не ученый, это не к ученым вопрос, это больше э, плоскость культурная, скажем так. Это должны проходить какие-то мероприятия, в принципе, которые сейчас проходят. Может, недостаточно, потому что все-таки у нас война, сейчас мы не можем полноценно это все проводить. Но это на плоскости культурной. И чтобы там не копали Приморский бульвар, и чтобы не копали еще, и чтобы там группа 600 или группа 200 или это 10 говорила, это все будет на уровне уровне кабинетов Академии наук, университетов, но не дальше. Народ как воспринимал свой город с определенным названием, так он и будет. Как я уже сказал, пример Белгороднестровск. Официально он Белгороднестровск, на процентов 80 его называют Акерманом. Им все равно, как он называется по документам. Да? Поэтому, в принципе, нужно развивать, и общество меняется. И если это будет просвещение там, в стенах учебных заведений, там, в в плоскостях в каких-то, там конференциях, то, как говорится, вода камень точит. Поэтому посмотрим, что будет там через каких-то 50-100 лет. Может быть тому, что наши потом уже попередники будут, говорить, что это уже когда-то называлось Одессой, как много городов, которые поменяли название свое. Тот же Севастополь, тот же Измаил. Они не всегда эти названия менялись. И это примеры есть, которые уже прижились, и никто не вспоминает, что Севастополь, допустим, Измаил был тучковым, допустим, да. Ну, то есть, как бы, это уже никто не помнит об этом. Может, и с Одесса такая случай произойдет. Я не знаю, как будет дальше. Дальше. Но пока что процесс идет, как он будет. но по-любому, нужно и ученым заниматься именно раскопками, ну и на уровне культурной плоскости просвещать население обычно, потому что от населения зависит как и что будет происходить, потому что это основные, скажем так... Люди, которые решают на самом деле. Что в приказном характере оно может быть. Пример есть, когда вот в 1999 году мы сказали, что Белгороднесроску 2-500 лет. Или Киеву в 1982 году назвали полторы тысячи лет. Хотя на самом деле там ничего не происходило именно в эти даты. Но вот так назвали. И киевляне, и акерманцы, и белограницовские, приняли эту дату. В Одессе так не получается, как мы видим. Мы не можем в приказном характере, как, пример Киева, назначить дату полторы тысячи и всех смирить. Хотя тот же рыбаков и тот же Толочка, архе... археологи, которые назвали туда, сами сказали, что это была дата просто приурочена к каким-то событиям, мы ее просто притянули. Но жители киевляне ее приняли. У нас пока этого не происходит. Історія Одеси це завжди більше, ніж просто дати чи документи. Це історія людей, які тут жили, будували, творили і залишили місто свою душу. Попереду ще багато роботи для істориків, археологів та громади, аби визначити, яку дату справді можна вважати днем народження міста. Але незмінним залишається одне любов Одеситів до свого міста та бажання бачити його вільним, сучасним і процвітаючим. Ви дивились проєкт новини Лайф, підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі. Найважливіше. найбільших подій Півдня України.